Вот пошел выход у нее. Копилки. Пришел. Да, я только пришел. Ну вот, Серег, ну надо было тебе. Твою дивизию. А? Я здесь не при чем. Да конечно. Доела? Доела или надоела? Ну она в струе и будет маленькая стоять. Спортивная. Спортивная. Что спортсмены не говорили. Но они отпускали же. Ну вот теперь ты, спортсмен, их душишь. О, о! Чего? Я... Камера села. А, не. Пока работает. Где ты? Я ее не вижу. О! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Это хорошенькая. Да ты чё, да ладно, а? Вот это она жару дает. Серег, не закидывай пока. Она пошла там где-то. Ребята, еще одна сидит. Вот она. А? Янтарь? Серега, главное тебя не перепутать. Ты смотри, что она делает. Опять палка загнута в дугу. Только заброс опять. И на тебе. Второй. Вот она, вот она, вот она, вот она. Ребята, вот она. Да она бешеная, янтарка вообще дурная. Иди к нам, иди, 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 иди домой, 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 домой. Янтарку еще не пробовали у нас. А, да нормально, нормально. Вон она жару дает, а. И все, и блесна отлетела. Вот это она вжаривает. Ты что такая? Вроде не крупная, а борешься как... Ху-ху. Вот где-то да. Ну-ка, иди домой. Иди, иди. Ведь куда ты убежать-то хочешь? Так. Ну вот. Бамс. Ох, какая бойкая.
Ох, ох, ох. Да фиг ты уйдешь. Благодарю. Котлета-то, смотри какая. Опа. Тихо, тихо, тихо. Ну что ты делаешь? Достанем сейчас. Ну, ты же не закрыл их. Я же не думал, что ты сюда пойдешь. Я под ногами-то и не увидел ничего. Я вон так вот заснять поближе захотел ее. Ее глаза красивые. Че у тебя бутерброд-то, елы-палы. Такая мамочка с икрой. Так, у ребят, вон какие змеи тут, змей-головый. Ну вообще довольны рыбалкой? Да. Ну давай, но... Но довольны. Да. Вот уже темно, а Сергей их просто вот душит, душит и душит. Дать тебе эту штуку-то? Давай, дам У меня сейчас. тоже есть. Да? А, доем так. Они как-то... А, вот я так. Как-то они были... Ну вот это явно самка, вот эта с икоркой, по-моему. Это самец и вот эта самка.